Итак, в моем видео про баню вы могли лицезреть мое знакомство, так сказать, с кирпичом. Крайне неудачное. Вот это продолжение. То есть я чуть-чуть потренировался, понял, как делать не надо. И благодаря этому я сложил вот такую вот замечательную печь. Спасибо автору с одного сайта. Сайт называется airhot.ru, по-моему, либо .com. Ссылку я напишу ниже. Кому надо, обязательно воспользуйтесь. Автор, замечательный, чудесный, прекрасный человек, предоставляет порядовку этих печей совершенно бесплатно. При том, что есть и видео, и очень детальное описание всего процесса, кладки, рекомендации. Очень все здорово. И, повторюсь, абсолютно бесплатно. Это очень редко в наше время. Спасибо этому чудесному, волшебному человеку за это. Итак, вот такая вот печь. Брался обычный кирпич производства. Я сфокусируюсь, вот он. Обычный кирпич из Leroy Merlin. Кема фирма или завод, как правильно, не знаю. В общем, обычный кирпич за 20 там с чем-то рублей из Leroy Merlin. Вручную каждый кирпичик был зашлифован. Вручную каждый кирпичик вот это придавали все вот эти вот формы. Обычной болгаркой, насадка черепашка. Было, конечно, очень много пыли, очень много нервов, куда же без них. Но получилась вот такая вот печь. Что могу сказать насчет этой печи? Очень клевая печь. Вот и все. Достаточно одной полной топки, чтобы она очень качественно и хорошо делала, грубо говоря, свою работу. То есть от нее очень много тепла, и оно очень долго держится, это тепло от нее. То есть я могу затопить вечером, и в следующий раз я затоплю только следующим вечером. Печка у нас используется как резерв, больше в нашем доме как резерв. И в те дни, когда мороз переваливает за 30 градусов, потому что когда мороз переваливает за 30 градусов, у нас очень любит отключать электричество. И в случае отключения электричества, когда она уже горячая или хотя бы теплая, живется как-то попроще, так скажем. Вот такая чудо-печь. Вот такая вот чугунная дверца. По проекту была на ряд выше, и она была стальная. Но я решил поставить чугунную. Вот так она выглядит внутри. Все там в шамотном кирпиче. Как в лучших домах Лондона и Парижа. Еще раз повторюсь, печки я до этого не ложил. Тесть у меня ложил деревенские обычные печи. Ну, вы понимаете, что это немножко не то. То есть там делалось все под штукатурку, грубо говоря. Скидал, каналы сделал и все. Здесь же все максимально ровненько, аккуратненько. Не скажу, что идеально. До идеала далеко, но тем не менее, вот такая вот печка. Спасибо.